И всем привет, ребята! С вами я, Тимур. Это уже вторая часть открывания карточек СТБ. Сегодня мы будем... Э, у нас есть тут 300 стопка, где где это. Где вот эти карточки? Давайте будем се середины. Надеюсь, это будет счастливая у нас удача. Кстати, не забудьте. Подписаться на канал и, и прожать лайк. Первая карточка открываю. Что у нас тут выпадет? Я сначала... я сначала показываю вам. Потом все. Легендарная картка Илья Забарный. Ага, е. Принято. Принято. Принят. І друга картка арточка? Що у нас тут? Роман Яремчук, нападник, це зна такого. Душевно, что у нас? Что тут ой? Не дорозал. Так что шопка. Вот. Все, показываю. Вам першу. Блин, опять повторка для забары для Тут будет еще две части, как минимум, если не соберутся еще короче. Вот. Максим Толоверов. Каталоверов. Вера назад. Так, и я кажется уже пошел. Я за карточка. Я за карточка. Илья за Что ты Илья за барм? Не понимаю. Ну, вообще, две карточки завершены. Две? Да, две. Илья за А что? Две карточки А что так? Откуда эти две карточки? Денис Попов и Владимир Брошко. Да и да. две карточки. Это ну какую-то собрыву карточку типа джекпот. Джекпот. Джек джекпот, -джек да, джекпот. Вот так, так, так. Что у нас? Что у нас? Вот. Я Что? Я буду их обменивать на других, потому что у меня будет, мне кажется, под конец вот этой рубрики будет их мне Команда Ильёв забарных. Да. Лунин, другой Лунин, Андрей Лунин. Вот легендарка. Ну и все. И вот что у нас за сегодня получилось. И всем пока, ребята, с вами был я, Тимур. Возможно, следующий ролик будет не про карточку, а про другую игру. Может, Бравл Старс, не знаю, еще. И будем открывать еще вот эти две стопки, которые тут есть. Я пока, ребята, встретимся в следующем ролике.